Он нам разрешил назвать так канал, так что... Все идем нафиг. Bikes Day уже можно? Ну, Bikes Day 2. Давай делай, 0 лет, блядь. Сейчас, я не сделаю, ты что? Сейчас. А мне комиссию на пиво, да? За то, что разрешил... А можно это бумажка, нет? Нету. Сколько ты я продал? Это за 65, но тут только 40 пока что. Все, а зачем тебе вилка? Пальцем щелк. 10, 20... 10, 23... Реально лучше ехать с своей девушкой. 10, 20... 10, 20, 30... Идем со школы в велосервис. Вон он, вон там. Только он еще закрыт. Я запихиваю куртку. Нормально, что ли? Так, давай, смотри. Предлагаю так. Делаю ванетти, делаю фолкап, делаю треху, и сразу после всего этого бар идет. Счет. Давай попробуй. Привет, ребят, это у нас по счету уже второй Bikes Day. Как мы недавно так назвали свой канал, так сказать, перезапуск. У нас в Маргоне раньше тоже были ребята, которые катались на BMX. И у них был канал тоже назван так, Bikes Day. Теперь они уже не снимают, они даже свой канал там переназвали. И там, так сказать, главное, на этом канале он тебе делает биты. И все, они уже не катаются, там катается только один человек. Ну как, даже два, наверное. Илья Типко и Максим Радаман. И вот Илья говорит нам, значит, ну, Ромка, так назовите свой это канал, будьте бы продолжением нас, так сказать. Ну вот я и решил, почему бы и нет, крутая идея. Ну вот и все, мы называем свой канал так. И сегодня у нас трип-то Молодечно, едем в Молодечно. Я жду Игоря, когда он приедет на мемориал, и, в общем, скоро будем выдвигаться. Нравится этот видос? Ну да. Давай.
говоришь? Врываемся в стрит. Давай, линию какую-нибудь классно замути. Loving you is like a fairy tale. I just can't pick up the phone again. This time I'll be on my friend. One more time I'm all alone again. Sex with you is like I'm dreaming, and I just wanna hear you scream again. Now you're gone, I can't believe it. Time I spent with you deceiving me. I don't care if you believe in Мы вторые, кто продолжает этот канал. А я отдыхаю на курорте. me. I still wonder why you're leaving me. I don't care if you believe me. I still wonder why you tease me. And if I'm taking this the wrong way, I hope you know that you can tell me whatever you think. It's when you put me in the spotlight. Я как несколько I hope you know I'm faded all this liquor I'm drinking. And if I'm taking this По дорогам пытается. the wrong way, I hope you know that you can tell me whatever you thinking. Is when you put me in the spotlight. It's when you put me in the spotlight. When the moon hit your skin, I could see you and him, not you and me. But it's just you and me. When the sun shines above, you wake up with the one you love, not you and me. But it's just Бэксдей. Канал про BMX. В общем, мы лучше. you and me. All alone again. Sex with you is like I'm dreaming, and I just wanna hear you scream again. Now you're gone, I can't believe it. Time I spent with you deceiving me. I don't care if you believe in me. I still wonder why you're leaving me. I don't care if you believe me. I still wonder why you tease me. And if I'm taking this the wrong way, I hope you know that you can tell me whatever you're thinking. Is when you put me in the spotlight. I hope you know I'm faded all this liquor I'm drinking. And if I'm Ребята, ну, собственно, и конец нашей поездки молодечно. Подписываемся все на канал Бэксдей. Короче, нас молодечно приняли, прям охеренно. Все нас Короче, мы вообще пытаемся самый клёвый из них. Да. Бэксдей был очень классный, и он был очень насыщенный трек. Я сегодня почти что засадил бар. Прям, ну, я его уже хорошо делаю. Что еще сказать? В общем, подписывайтесь на канал Бэксдей. Ставим лайки, репостим это видео. В общем, ну, что сказать. Всем пока. Готовьте кофеёку и пока.